Светлана, несколько интересных историй. Спасибо. Приветствую вас, лидеры компании Faberlic. Как же приятно находить среди энергетики таких успешных людей, как вы. Вспоминая свой путь в компании, я всегда возвращаюсь к одному дню. И этот день у меня был такой, вот знаете, как говорят, точкой невозврата. 3 года проработав на одной из госработ, мне удалось всего лишь один раз за эти 3 года пойти в отпуск и отдохнуть от рутинной и тяжелой работы. И знаете, мне наконец удалось сесть и подумать, что я живу совсем не своей жизнью, а какой-то чужой. И проживаю совсем не ту жизнь, которую хотела бы проживать. И можно сказать, что я даже не живу, а как робот. Хожу на работу, выполняю одни и те же действия, зарабатываю так, что могу только позволить себе покушать, прокормить детей, заплатить за квартиру, и все. Я просто подумала, стоп, Света, а жизнь-то проходит. А как же мечты, которые были у меня? И, в общем, именно 5 лет назад я решила полностью изменить свою жизнь. Я еще не знала, как я это сделаю, но я понимала, что никто, кроме меня, не сможет изменить мою унылую жизнь. Компания дала мне платформу, а наставник у меня Наталья Жук. Она и по сей день мне помогает. Наши команды работают вместе в одном проекте. И наш проект в рамках компании называется «Бизнес без границ». Самый тяжелый был первый год. Год становления, год обучения, проб и ошибок. Училась работать в компании и одновременно совмещала госработу. Скажу вам честно, было очень тяжело. Работала всеми способами, что научил меня наставник. Это были и соцопросы, и объявления, и работала с промо-стойкой. И, конечно же, уже осваивала интернет. Училась работать в интернете. И за год я все-таки добилась звания директора. Ну а потом все-таки стали осуществляться мои самые заветные мечты. У меня 2 дочки, и мы очень хотели вместе на море. Через 2 года моего бизнеса в компании мы первый раз полетели на море. И это было незабываемо. Мои девчонки были в восторге, ведь на море они были в первый раз. И сейчас мы каждый год отдыхаем в теплых странах с моей семьей. А этот год у меня выдался особенно насыщенным и ярким. Я уже 3 раза отдыхала на море. В мае я была в Турции, на Средиземном море. В августе я летала в Египет, на Красное море. В сентябре я была в Сочи, на ассамблее директоров Faberlic. И там было Черное море. И у меня еще есть в этом году 4-й отпуск. Это бесплатная, драгоценная поездка от компании в теплую, на Индийский океан, на теплый такой континент, который называется Бали. И знаете, так и хочется сказать, вот это жизнь! Я мечтала путешествовать и реализовала свои мечты. Из простой швеи я превратилась в бизнес-леди. Компания мне дала комфорт и свободу выбора, который я могу сейчас себе позволить. И, конечно же, я подняла самооценку и гордость за саму себя. Наш бизнес – это командная работа. И здесь выигрывают команды. И, конечно же, часть моей команды здесь сейчас со мной. Спасибо еще раз моей любимой команде за ваше доверие, за ваш труд, за то, что вы верите в меня, мои хорошие. А я, конечно же, очень верю в вас, я верю в каждую из вас. А команда для того и нужна, чтобы совместить людей
с разными способностями и талантами. И каждый из нас в этом зале имеет уникальные способности, а вместе они мощь. Друзья, сила в команде, поэтому будьте собой и развивайте себя настоящего. И помните, успех не падает на голову сам. Это не подарок судьбы, а достойная награда за ваши усилия. Успехов вам! Спасибо! Браво!